Добрый день, уважаемые зрители. рад приветствовать всех подписчиков канала «Фалеристика живопись». Мы сегодня в Национальном музее Киевская картина галерея на выставке Владимира Макиты, народный художник Украины. И сегодня в Национальном музее Киевская картина галерея мы на его выставке, авторская выставка. Ну, начну, наверное, с портрета матери. Это 1967 портрет его матери. Вот. Это Ужгород, Ужгородский художник, Закарпатская школа живописи, Закарпатская техника, Закарпатская школа живописи. Это школа Бакшая-Эрдели, так часто ее называют. И Владимир Макита – это яр, яркий представитель этой школы. Вот можем посмотреть эту работу. Теперь сюда. «Горные ритмы», 1968 год. Вот такая техника здесь вот в авангарде в таком. Он работал как в классике, так и в авангарде. Макита, 68 год. Вот. Можно посмотреть несколько натюрмортов. Гладиолусы. 2007 год. Гладиолусы. Значит, это у нас темпера. На холсте темпера. Вот и рядом тоже очень хорошие. У окна. Смешанная техника. Холст. Смешанная техника. У окна 1976 года. Вот такой вот натюрморт. Портрет дружины. Жена художника. Вот, можем посмотреть эту работу 1965 года. Жена художника. Мне нравится, как написано здесь котики. Котики. Вот, очень оригинально, очень просто и очень оригинально. Это у нас масло. Холст масло. 65-й год. Вот, можем пойти в следующий зал. Акрил и темпера. Вот такие вот работы, в общем-то, в авангардном стиле. Больших размеров. 2020-2019-2011 год вот такие вот. Но я больше к реализму все-таки буду склоняться. Ну и вот известнейшая его работа. Ягнятко, ягненок. Это один из вариантов работы 70-й год. И эти все работы в Национальном музее, в художественном музее Украины. Ну, здесь больше реализм. Вот. Кипить на будынниц компрессорной станции так, Ужокский мотив 1987 год вот оригинально тоже это такой авангард конкретный авангард и рядом уже классика реалистическая классика ягненок та же работа ягнятку только в большом размере это все работы находятся в музее в нашем национальном музее художественном музее украины вот эти все работы в этом небольшом зале вот, мне нравится очень вот этот пейзаж двенадцатого года в Ужотском перевале, на Ужотском перевале. Вот а, оригинальная техника, но ну, это вот закарпатская живопись, закарпатская школа Бакшая-Эрдели. Она вот характерна вот таким вот стилем и таким а, таким исполнением пейзажа. Прекрасная работа, прекрасная. Вот, ну вот это очень оригинальная работа на Новый год. Вы видите, такая свинья, в общем-то, зажаренная. Да, да, тут вот точат ножи, разделывать ее, и кот уже готов, готов получить свою долю от этого праздника. 66-й год работа. Вот, ну и больше всего мне нравится вот такая такой пейзаж. Вот, хата бедная. Хата бедная. То есть это Дом бедного человека, скажем так, хата бедная, 1994 год. Художник такой, с легкой рукой, с легкой техникой, особо не заморачивался, особенно в исполнении пейзажа, если хата тут выписана. Вот, пейзаж, вот, кроны деревьев, похожи на листы пальмы даже, я бы так сказал они, в общем-то, выписаны очень просто, очень легко, очень как бы не заморачиваясь, скажем так. Но, в общем, колористическая структура пейзажа очень привлекательная, очень приятна для глаза, очень-очень-очень, как бы, я бы не против иметь такую работу дома у себя в коллекции, скажу так. Здесь у нас больше пастель. Здесь у нас пастель. Вот, ну вот пастель. Цветущая черешня. Цветущая черешня. Очень интересно. Очень интересно. А вот и падает снег. Вот этот интересный пейзаж. Темпера. Эмульсионная темпера. 2022 год. Оригинальные. Оригинальные работы. Вот можно посмотреть на Такую работу тоже зима падает. А здесь повышенные будинки. Повышенные будинки. Вот а, пастель, картон, пастель, ополонка. Вот эта ополонка она здесь изображена, но вот такая оригинальная, авангардная техника, авангардный такой подход. Вот, вот прекрасные две пастели, которые я бы тоже показал. Зимняя сказка, 2012 год, пастель. Это зимний мотив, 2024 год, картон, пастель и весна. Тоже картон, пастель, 2024 года, обе работы. Достаточно свежие, выполненные на черном картоне именно хочу подметить черный картон на котором были выполнены пастелью эти работы два пейзажа чисто закарпатская школа живописи И можно идти дальше здесь у нас есть хорошая работа автопортрет его вот но ну, эти так просто мы пройдемся это в основном масло ну такая авангард Коза. Вот интересно, коза. Козочка такая вот написана в авангардном стиле, открытыми цветами, таким вот маслом разбавленным, растушеванным, скажем так. И я бы хотел бы отметить, конечно же, автопортрет. Автопортрет 2001 года написан на картоне в темпере. В темпере. Подпись Макита 2021. 2001 год прекрасный автопортрет. Здесь уже ближе к реализму, но ну, в принципе прослеживается закарпатская школа Бакшея Эрдели, Закар закарпатская школа живописи. Прослеживается явно. Вот два акрила, вот такие два акрила интересные, блокитна стриха, голубая крыша называется вот этот, эта работа, Блакитна стриха. И а, справа от нее си синие копыцы. То есть синяя стага. Я никогда не видел синих стагов. А помню, у Мане есть, правда. У Клода Мане. И вот у Владимира Бакиты тоже я вижу голубые э -э, копыцы. Можно отметить вот это ирисы 18-го года. Акрил, акрил, картон акрил. Хорошая хорошая работа. Ирисы. А большую работу я бы отметил. Гортензии. Вот эту работу гортензии. Это тоже у нас это масло. Масло на холсте. Подписная. Что хорошо у макиты художника. Все работы практически подписаны. Это очень удачно, удачно его можно в этом выделить. Многие художники не подписывают своих работ, и это плохо. Особенно для коллекционеров. Тюльпаны, тюльпаны. Ну, авангард, чистой, чистой воды авангард. Работа подписная, 2019 года. Картон Темпера. Червоный дах, красная крыша. 2018 год. Акрил. Да, картон акрил. Картон огромного размера. Вот акрил. И авангард. Это стиль авангард. Авангард. Ну, на этом я буду заканчивать этот обзор. Всем спасибо за внимание. Пишите свои комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До новых встреч!